Есть мудрые слова народа моего: не золотом, а дружбой мы богаты, и в мире нет превыше ничего той дружбы, что доступна лишь солдатам, делившим промороженный сухарь на дне обледеневшего окопа. Ты помнишь, друг, висели хмарь и гарь над выжженной фашистами Европой, а мы в даурской вечной мерзлоте свои ремни, подзатянув потуже, траншеи рыли и держались тем, что твердо знали: это нужно тому, кто там на западе сейчас встречает грудью черную лавину. Он верит в нас, надеется на нас и убежден, что не ударит в спину еще один коварный, злобный враг, который затаился на востоке и ждет сигнала, чтобы сделать шаг, дробящий мира хрупкие осколки. Ты помнишь, друг, чужих моторов вой, глазницы дотов в каменных отрогах, и росчерки ракет над головой, и горечь пыли на степных дорогах. Ты помнишь, друг, маньчжурские пески, замешанные густо на шрапнели. Ты помнишь, как тогда у нас виски от яростного зноя побелели. Мы выполнили Родины приказ, следы годов легли на наши лица, но и теперь Отечество на нас в час испытаний может положиться. Редеет строй, сидеет голова, но, уступая место нашим внукам, солдатской клятвы помним мы слова, и наша дружба этому порукой. Я недавно живу, историю знаю по книжкам, но зато про большую войну я живые рассказы слышу. Есть на свете один человек, он всегда говорил мне правду, и в душе остается след, остается со мной мой прадед, прадедушка, он всю прошел войну от Волги до самого Берлина. Прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, он жизнью рисковал, чтоб опять запели мне птицы, и стало небо голубым, и смех не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться.